Произведение «Легенда об Уллиншпигеле», созданном бельгийским писателем Шарлем де Костером, рассказывается о жизненном пути Тиля по прозвищу Уллиншпигель. Мальчик родился в бедной семье и стал смелым, добрым юношей, который никогда не полезет за словом в карман. За свои вольные высказывания Тиль был выдворен из родной местности. Юноша во время своих вынужденных путешествий стал законченным плутом. Благодаря своей хитрости и смекалке он вернулся в родные края. Тиль узнал печальную новость о том, что на костре был сожжен его отец, а мать умерла, не справившись с горем. В смерти отца был повинен односельчанин, с которым Тиль сумел поквитаться. Юноша задумал наказать тех церковников, которые издевались над простым народом. Он попросил совета у мудрой ведьмы. Она послала Тиля и Неля искать 7, не объяснив, кто такие эти 7 незнакомцев и где их можно обнаружить. Тиль стал искусным и храбрым солдатом, но не потерял порядочности. Они поняли, что 7, которых им было велено отыскать, это смертные грехи, и их можно превратить в добродетели. Однажды Тиль не смог проснуться, и обрадованные его враги поспешили похоронить Смутьяна. Но в тот момент, когда читали панихиду, юноша встал из выкопанной могилы. На глазах обескураженных зрителей ушел вместе со своей женой. Автор призывает своих читателей всегда выступать против несправедливости.